Да? Классно. Да, сейчас внимание, держи микрофон. А, поехали. Еще раз, Андрей не шатай головой, значит, беги. Голову не шатай. Поехали. Когда ты, не, когда ты не знаешь английский, не надо служить палатами. Вы в камеру. Камеру. Нет, нет. Спасибо, классно. Спасибо, классно. Вы камеру. Сейчас секунду. Поехали! Хорошо, спасибо вам. Все, молодец. Малых пишем интервью. Мама, вот это... Что нравится? Кому я внушу, что внушает, Поехали Попробуйте. как твое имя? Вероника. Отлично, все. Инесса, начинай сначала спрашивай, как имя. Когда человек говорит имя, Хорошо. они тогда с тобой легче говорят, знакомятся. Значит, не сыпь, не сыпь, давай у девочек. Отлично, и у мальчика, мальчик ближе Я к девочке. Я спросила у него, уже эти спрашивают. А у малой а, нет. А, Пишемся. Вера, расскажи, пожалуйста, чем ты сегодня здесь занималась? Чем ты сюда

Симочка, да? А расскажи, а а а Она а да? а Туда, туда. Садись, садись. Сади. Не, не, разворачивать ее не надо. А сюда, ага. я сейчас, я Пусть она и скажет, а что она да. может быть только по честному. Что да. тебе и нравится и на чем ты любишь кататься, <решение> Спасибо. А можешь сказать, что здесь раньше не было песка, сейчас песка песка очень прикольно. Теперь, когда мы падаем, не больно. Поехали, поехали. Давай еще раз, давай еще раз. Поехали. А еще раз, вернись, они сюда то головой ты попадаешь в кадр постоянно. Поехали, еще раз дальше. Отлично, умница, смелая. Да, дай бог. не 何が起こったの

Ваши детки здесь? Как вам этот праздник? Очень довольны. Очень довольны. Мы тоже. Скажи, мама... Да, пусть хотя бы так. Перед выборами можно будет что-то взять для наших детей. Такой был собачий дворик. Знать бы еще за какие средства. ты скажи, я очень, я здесь на площадке делать прикольное колесо, сейчас вам покажу. Поехали. Точная поляна, Наши стены, сосны лекарства. Obrigado.